Белая керамика с рисунком, с таким рельефным, красивым. Небольшая топочка, приятная такая, с шелкографией. Ручка, в принципе, обычная, но тоже мягкая. Внутри вермикулит, чугунный колосник, зольный ящик, веселая варежка от ABX с кактусами. Регулятор мягкий и большой-большой ход. Уплотнительные шнуры, все в порядке. В лучших традициях ABX верхнее подключение, заднее подключение, подача воздуха извне. Очень красивая печка вживую.